просто нет. И последнее. Авиадебоширам не будут продавать билеты на самолет. Соответствующий законопроект Госдума намерена рассмотреть 10 июня, пишет «Российская газета». Предполагается, что пассажирам, которые в течение последних 5 лет устроили хотя бы один дебош на борту самолета, могут отказать в покупке нового билета, а их имена внесут в черный список. Документ был внесен на рассмотрение еще в апреле 2012 года, и только в апреле нынешнего года стало известно, что Минтранс поддерживает законопроект при его некоторой доработке.